я уверена, знаете эту вещь, называется она «Туа». Сейчас мы ее для вас исполним.
сейчас очень будет такая нежная, очень глубокая композиция звучать. Это композиция о любви, о вечной любви. Любовь между мужчиной и женщиной возникает внезапно, но потом она проходит через всю жизнь, и эти эмоции, чувства остаются на века. Я не хвастаюсь ничем,
Вы посмотрите, какая у меня шуба. Это просто цепь, это просто в цепи идет. А Елена, какая красивая, какое платье. Вы знаете, что это платье из Сербии специально ей посылали сербские цыгане. У меня есть друг Роман, он мне прислал шубу, цепь. А Еленочке он прислал цепь с Баскова. Жалко, он нам не прислал немного скромности. Да. А нам бы нам сейчас было не лишнее. А, и вот и... Ну, скромность это, ну, точно не про меня, ну, и, наверное, не про нас, потому что музыканты... Нет, точно не про нас. Моя бабушка говорила, скромность это верный путь к затмению. Ну, это, я просто... Ну, мне нравятся образы разные, и я вообще нормальный человек, но порой бывает, я могу делать вещи некоторые, которые вроде как бы ненормальные, но на самом деле это просто образ и фикция. Я сейчас в образе цыгана Романа. У меня есть на страничке ВКонтакте, вы можете послушать мои сказки, и там этот персонаж адресован. А так я могу в смокинге, бабочке и под крадулях тоже выступать. Музыканта, кто так филигранно менял бы образы, да. Всегда оставался с нами собой предан. Да. Это Макс Перов. Друзья, спасибо. Елена Новикова, великолепная Елена Новикова. Елена Новикова, она, я еще раз повторюсь, она заслуженная артистка Крыма. Она заслуженная артистка Кубани, Краснодарского края и Юга России, а также Центрального Урала и Забайкалья. У нее много есть наград, премий за разные вокальные, танцевальные и также рукодельные конкурсы. Елена великолепно придет к корзине. Она может сделать такую красоту не только голосом, но и руками. Так что, друзья, я, кажется, придумала, как можно меня называть теперь. Всея я, понимаешь, просто, да. Чтобы не перечислять, там, Кубань, Крым, Забайкалье, просто Елена, всея я, здравствуйте. Мы сейчас споем вам прекрасную песню про прекрасный Wonderful World. Вау, блядь!